Здорово всем! Очередной выходной, не прошло и много времени, и мы с Коляном решили вновь поехать в лес. Коля до сих пор не может забыть то жареное сало, поэтому валим снова жарить сало в ближайший какой-нибудь лесок. Но в этот раз нас встречает вот такая вот погода. 1 ноября это не шутки, не подстава. Пошел снег, как только мы собрались уехать, но Коля говорит, что его это не стремает. И это хорошо, продолжаем движение. Так что поедем посмотрим, что да как, и зажарим сальце. Вперед! Ехать я буду сегодня на осе, потому что я уже всю неделю борюсь со скрипом в каретке, перепробовал все, и мне нужен тест-драйв, заодно мы испытаем в жестких условиях, потому что это трудяга, ребята. Итак, народ, встречаем Коляна. У Коли дебют выезда по снегу. В этот раз, я думаю, он утеплился, бля. Коля, как тебе погодка? Ну да, бля. Привет. Ты волновался, блядь? Здорово. Давай по-зимнему. Оба. О, ни хрена себе. Я сегодня на джипе. Я сегодня, посмотри, на чем, блядь. Ты что? Это ж специально лесной просто, блядь. Как ты себя чувствуешь? Ну вот оделся потеплее. Ну вот, правильно, блядь. Плохо. Плохо? Простыл, бля, Колян. Ну, Все, ладно, гоним, да. Двигаемся мы по промзоне. Сейчас выезжаем за город. Едем в сторону Слободы, Затон. И там в лесу будем искать себе постояльное место, где можно пожарить. Я украл у Вики шапку, не пугайтесь. Для лучшего эпичного кадра. Но я думаю, она мне тоже идет. И я не стесняюсь, я же еду в лес. Мне можно. Колян пилит, все отлично. На дворе 1 ноября. Вот такая мокрая трасса. Снег на обочинах уже поддает. Температура где-то 0. До свидания, мой любимый завод. Я уезжаю отдыхать. Колян умудрился уже упасть, блядь, на пешеходном. Я не заснял, блиха, эпичные кадры. Но Коля счастлив, что такого экшена нет. Что там произошло, я не понял. Я только слышу, блядь. И Колян. Да нормально, мы же сегодня на джипах. Сегодня же 1 ноября. Погодка самое оно. О, коптильня. Вот это туманище. Заводила на мощностях. Двигаемся мы по Слободе. И здесь тихо и спокойно.
пятница, все на работе, а мы с Коляном гоняем балду. Коля в отпуске, я на выходных. Это я люблю. Пусть все работают, лишь бы мы гуляли. Отлично. Тишина, осень, пахнет уже зимними запахами, холодком. Красота. Деревни. Но нам соседний Затон. Это еще дальше. Закатнем в эти холодные вечера. Потрясно. А я как представлю, Коля, костер, сало. Сейчас как дадим. Горячий кофе, шоколад. Да. Первое, что мы видим на подъезде, какую-то заброшенную реку, мост. Коля, ты пошел нырять? Колян сегодня на максималках. Все что-то у него там уже катафот отвалился, бля. Явно не его день. Коля, давай, шурши по этому треку. Не, ну это же любота, ребята. По такому лесу, осенне-зимнему. Это же круто. Мы наслаждаемся. Пусть себе дорога драчка, трясучка, сучка. Но мы получаем кайф от природы, от тишины, запахи, прохладный ветерок, предвкушение костра. Это ли не кайф? Ой, все, камеру вообще невозможно держать. Андрюха Жигунов, как всегда, тебе огромущий привет впереди. Коля нашел вновь эти джип-триальные трассы лесные. Но я сегодня сам на джипе, а трудяга должна преодолеть все это. Вперед! Вот, друзья, мы и добрались до этого красивого места к реке. Сейчас здесь будет прожарочка, пропарочка. В этот раз у нас все условия. И стол, и лавочки, и кострища с бревнами, и пейзаж красивый. Так что смотрите, не отключайтесь. Но мы сейчас заварим кофейку, чтобы согреться после холодной трассы. Еще хотелось бы обсудить с вами вот такую тему.
Еще хотелось бы обсудить с вами вот такую тему. Я у многих вижу, что вот разлаживая плитку, допустим, даже у дяди Толи Матвиенко и у многих других, сюда он влаживает кольцо, чтобы установить маленькую чашку, чтобы она не шаталась там под котельник, котелок и все остальное. Но зачем? Мне кажется, возможно, вот можно же их вот так, просто далеко не разлаживая, как бы вот вам, пожалуйста, чашка стоит, все как надо, под любой размер. Просто сложите. Оно же, по-моему, для этого и сделано, если я не ошибаюсь. Вот самый маленький размер, все нормально, устойчиво. Можно просто разложить в длину, поставить тот же вот, пожалуйста, там, чик, чик, там, котелок длинный, там, какую-то сковороду, еще. Так что, наверное, вот так, если я не ошибаюсь. Че тут? Пойду это сумму бересты. Камни, котлеты, ну. Бересту. Бересту. Поленье.
смайлик. Я вчера засыпал, так смотрел эти по телеку было. Невероятное приключение итальянцев в России. Ну, нормально. Я его тоже люблю. Иногда зазырить. Салко нарезано. Водичка закипает. Коля начал первую прожарочку. Все как надо. Шампур, кальян, река. Вот это, кстати, остров. Коля мне объясняет, что это не просто русло реки, а за островом еще там она. Это просто вокруг даже так. Ничего, летом туда на великах сплаваем. Да. Сука. Сука, у меня она, сука, горит, сука. Вот у нас первые зажарки. Это вот первое прям Вики оставлю. Зажарок. Сильно жарить не буду, вот так подкопчу. Она уже дома на сковороде допечет. Хлеба взять. Ширш пропадает. Вики жаришь? С мяском, но только ей. Первое, как всегда, жене, остальное себе. Ей вершки, мне корешки. Я думаю, харе, да, должен быть сильно подпалить. Так, куда мы поехали? Там городской. Надо же и себе тоже пожарить сальцевичу, блядь. Вика-то Вика, а я-то уже жрать хочу. С тобой, Коля, эти, блядь, конфеты дрожжи сине с красным. Коля себе тоненькие кусочки. Да. Какие дали, такие и режешь. Ох, ютуган. У меня так вон он ваш. Кабанятина. Ты ел когда-нибудь кабанятину, Коля? Вот кабан, что собака. Ходят. Дети за шиме смотрят.
общем, панорама. В общем, пора уже пожрать. Хватит этой съемки, вы нас уже извините. Сейчас начнется наедалово. Сойдет. Нафиг говно. Было классно, было бы классно. Сухарики только не разварились. Говно. А, ты ж сейчас сухариками. Ну, конечно. Там какой-то хлеба накидали коры. О, блядь, ложка. Ой, ой, Иди что-то на- сегодня, блядь, за день, а? Иди ложку возьми, блядь. Что-то, блядь, в попыхах. Разве в школе можно иначе? Ну? Всегда все на берегу. На берегу. Как он себе ждал? Сало. Здесь пюре. Как долго я об этом мечтал. С мяском. Коля. Хорошо, что хули. Картошечка на дне сухая. Скелет остался на дне. Как я ждал, бля, этого. Да поломанной ложечкой. На ложку. Да? Ладно. Так же эпичнее, блядь. Эпичней. Жрать. Сломанным веслом. Лишнее. Бля, не за 50 минут сало жарить. Моя малая говорит, а куда ты, папа, едешь? Я говорю, Васям сало жарить. Ну а мы продолжаем. Сало, картошечка. Берем кусочек, забрасываем. Шкурку не буду. Пусть животные едят. Хлеба. Теперь пюре поломанной ложечкой. О! Красота. Коля, ты ешь? Картошечка. Бля, с рта валится. Дырявые рты у нас. Но зато душевно на берегу реки. Да сальцо. Целый шмат. Шкурка твердая. Да пюрешечка. Да сломанной ложечкой. Это не кайф, друзья мои. Коля где-то наломал этих больших баланов деревьев и пытается поддерживать огонь. Спасибо, Коля, ты настоящий друг. Подлаживает палочки только под свое сало, а мое пусть нахрен там, блядь, дубеет. Томится, блядь. Томится там. Томила фига. Вася, твоя сторона уже прогорела. Да, моя уже прогорела и едет домой. А себе-то так палочек он положит. Эх, Колян. Ну все, у нас тихо и спокойно. Я поел, нервы улеглись. Все успешно. Дальше продолжаем жарить сальцевич. Коля уже истопник. Все. И под твое тоже ложу. Да, и под мою уже стал ложиться. Вот. Молодец, исправился. Главное, вот оно. Пейзажи осени.
Это ли не чудо? И сало. Конечно же, сало. Коля опять поганку замутил, бросил мне под сало свой пластмассовый стакан. Говорит, на тебе химии, поешь. Там вода не убежала. А фиг ее знает, сходи повлить. Я думаю, она там еле, наверное, еще только сипит, блин. Под березой пойдем вместе, посмотрим. А то ветрозащиты-то у меня нет. Пришлось в яму занести. Ну что? Закипает, так что? Ну, это хорошо. Что ты, Коля, расскажешь? А что рассказать? Как ты вот в этом году, ты будешь за новогодним столом поднимать тост о том, что ты стал великим велодальнобойщиком? Да, наверное. Шампанского дябнешь, скажешь, ну, с почином меня. Да, вискарика! 2019 был для Отлично. тебя путешественным, да. Там, да. Дружба наша оказалась не напрасной. У меня у самого этот плодотворный год. Побыли мы просто, ой, мама, не горюй где. Штуки 3 мы так точно проехали за весь год. 1003 км. Химия тебя замутит? О, взял чаем, мне сало полил. Я не лился. Свое химическое оружие прожарил. Передай привет дочке. Нет. Кумец, скоро приеду, жди меня, накрывай на стол. Да, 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 да. а что мы дочке скажем? Саша, извини, ну сейчас просто холодно возле речки. Вот летом Возьмем Пап- тебя с собой, да. папка купит новый велосипед, посадит тебя на переднее сиденье, и все, и в путь ты с нами. Да. И уроки там делай. По-любому, А то приеду, да-да-да. проверю. А то горячим салом, как накапаю на тетрадь. Жиром. Томится пальма де майор. У нас уже пошел кофе с чаем. А это Коля, шоколадки замерзли, зубы можно поломать. Ну, а что делать? Первый снег, иначе зима. Несмотря на то, что 1 ноября. Коля с кадра свалил и не хочет заниматься абсолютно. Ай, в песок, в шоколадку. Расскажу историю на камеру. Короче,
ел печенье с чаем, сломал зуб передний, и получилась у меня такая Колян щербина. Я еще тогда курил, так я делал так, сигарету вставлял туда между зубов. Была такая у меня специализированное отверстие для курения. Мундштук в зубах. Вот так. Так что берегите зубы и не курите. Это некрасиво и вообще не надо этого делать. Лучше катайте на великах и пейте, как Коля, зеленый чай. Коля на зиму вычистил велик. Говорит, все, пришла пора ездить чистым. Но после сегодняшней дороги, я думаю, здесь без комментариев. Я-то взял своего джипа, рабочую лошадку. Правильно, у тебя их 10. На каждый случай и сезон. А Колян сегодня трансмиссия в кокешках, колеса в кокешках. Ну ничего, это же ж, эгегей, осень. Пробираемся вперед. Плюнешь на диски. Еще и упал. Ой, еще и упал. Так бедный хотел заехать на поребрик. Итак, у меня есть петарды. Сейчас проверим мощность ее взрыва прямо на камеру. Я покупал на всякий случай от волков. Но на носу зима, нужно испытать, что же это за гром один. Так. Куда ты будешь выращивать? Ну сюда тебе. Ну давай. Я сейчас пошел, спрятал. О! Так жарит, Огонь нормально. жарит так нормально, да? Ну все, мы собрались, все убрали, дожгли костер, затушили водой. Коля там еще трепет эти оставшиеся угли. Велики упакованы. Продолжаем путь. Поедем уже не обратной дорогой, а через леса вдоль реки. И да, попробуем, что за маршрут, как там. В общем, продолжаем движение. Вы знаете, неплохая, интересная дорога вдоль реки. Вот так живописно мы рассматриваем. Плюс еще разведка незнакомого места для нас. Как тут что. Через каждые метров 100 стоят столики. Беседка даже вон вдалеке виднеется, наверное. Ну что мы? Левее или дальше? Давай GPS открой. Давай, посмотри. Картограф, GPS. хули. Вот даже крытые навесы, клеенки самодельные. Если кто от дождя пожарить шашлычок, приехал, посидел на берегу реки. Красота, тупик у нас здесь, заводь. Надо ехать дальше. Выживает. От реки отдаляться нельзя. Надо вдоль реки. А мы уже вон подъезжаем к какой-то деревне. Наверное, Слобода Милошевича. Тут мне в комментах писали: пишите, пожалуйста, где вы находитесь. Указывайте место локации. Я, ребята, вам скажу, если вы не местные, то Якимова Слобода вам о многом не расскажет. Поэтому, ну, конечно, нужно. Коля обнаружил какую-то речку, бегучку. Очень быструю. А чё, может, она с гор бежит? Ты ж посмотри, какое течение. Да я отсюда слышу, что воняет. Ёбаная сточная вода. И все в речку, блядь. Вот загрязняем страну. Да ладно, это оно сейчас по кругу и назад вернется. Не, она в речку. Да какая речка это? Это просто круговорот природы в жизни. А потом все идет в Черное
Черное море. Поэтому оно и черное. Чувак, иди интервью бери по поводу речки. Что это за она? Здрасте. А Можно скажите, а что задать вопрос? это за вонючка такая? Ну откуда это? Это речка или что? С завода, что ли? Это слив завода, но не с этого, а с ТЭЦ. Ага. Ну вот. Спасибо вам. Все, выехали мы на асфальтик по слободе. Вот такие колесища у нас. Грязнищи после песков. Колян, как поездка? Ну ничего, это тоже интересно. Андрюха сказал, что ему по кайфу такие дороги. Ну а так вот деревня отдыхает. Точнее, все на работе, пятница. Опять скрипит потертое седло, и ветер холодит. Я на камеру-то не буду. Проезжаем церквушки. Красивая уже в Слободе появилась. Прямо возле магазина. Ой, какие-то тут выбоины. Ох, я пропустил ее. Блядь, не снимать. Надо за дорогой следить. Но. А я решил посмотреть на строительство своей молодости. Домики, которые я когда-то строил, работая обалденным каменщиком 4-го разряда в ДСК. Какие были времена. Страшно вспомнить. Вот позади меня эти дома, которые я когда-то строил, стоят. Люди наслаждаются, я думаю, живя в них. Да, душу вложил руколепным, кособоким, криворукой кладкой. А впереди известная птицефабрика. Коля, наверное, хочет прикупить пару курей домой. Или кур. Наши бывшие начальники сели. А, да. Это у меня папка все время страхуется. Говорит, если что, меня там ждут. Зеленый тут. Да. Иваныч Рамович. Ну, поскольку на улице уже похолодало, заправляться нужно тосольчиком, чтобы не потек радиатор. А Коля решил очистить желудок содой. Коля, купи себе зеркало и смотри, что я иногда отстаю. Не забывай. Этот картограф сегодня опять жжет. Мы блуждаем уже в каком-то лесу, блядь. Так захотелось очистные увидеть. Вторая серия Коля Капитан водит меня по каким-то
очистно-озерным старосоветским помещением. Накатали уже с гулькин фиг. Накрутили неимоверное число педальных оборотов. Но никак на нужную дорогу не можем выехать. Боже мой, что же это такое, когда он меня выведет в нормальный свет? Я его приучал столько лет к асфальту, а он меня тянет все время в какую-то глушь. Что же это за Коля? Смотрите в 3 серии. Вонь здесь невыносимая. Тут, наверное, еще где-то зарыты партизаны Второй мировой войны. Коля, как всегда, какую-то жопу мира меня завезет, какие-то колодцы из фильма «Звонок». Сейчас девочка вылезет отсюда, страшная. Посмотреть на вот это вот, я не знаю, мостики, помостики, пирсы, очистные. Куда? Коля, остановись. Друзья, очистная система. Бежит каша-параша. И здесь стекает водичка в этот резервуар, потом в тот. Целая система. Но вот это параша, это вообще. Нашли чан с дерьмом, как в Турции. Центр занятости. Наконец-то он вывел на нормальный асфальт. Этот капитан. Через такие жопы там лезли, я вообще не знаю. Честные детство вспомнить. Вообще. Было ли тут детство когда-нибудь в этом? А вдали мастодонты нашего города ЦКК и китайцы. Я его назову так. Химия туда и Петимия. Коля тулит, обожравшись сала соленого. А там дымят мастодонты. А поехали. Это ж сколько надо было муравьев построить такой завод. Трактор. Шумит. Фу, аванизм тут. Ой, мамочки. Коля, ты меня сегодня уже дозу Чернобыля ввел. Я уже буду 2 дня очищаться дома. О, еще на заднее колесо хочет встать. О, мечта всех моих крановщиков с завода перейти на ЦКК и работать на козловых кранах. Денег лопатой гребешь. Работа 2 подъема и ковыряю в носу. Так они утверждают. Ну-ну, ребята, удачи вам. Приходите. И всех, кто не пойдет, небо и земля. Сижу, газеты читаю, носки вяжу в кабине. Получаю 1500. Ага, да-да-да. Поглядите на объемы этого завода. На вот эти вот горы леса и опилок. И это все за 2 подъема сделано. Да никогда в жизни. Колян решил проехать на раме, блядь. О, мамка купит новый, да? Трахнул. Обтрахнул. Ну он зачем эту камеру включил? Ну? Вот мы находимся уже в черте города. Вот что этому человеку сегодня не имется? Уже прет его по каким-то вот тропинкам вдоль забора мусора. Ну ты, Коля, бизон.
Снова наши в городе. Мы мчим по тротуарам. Сейчас на пешеходном, на экстремале чуть не сбили нас. Плевать. Пусть. Пусть. Таких велопридурков еще не знает наш город, как мы с Коляном. Нам пофиг, нам все. Что-то это у нас тут план созрел. Короче, мы замерзли. Так что нужно... Блядь, я не могу.